Добрый день. Хотел показать вам свой ручной станочек самодельный для обработки сёдел клапанов грузовиков. Вот он у меня получился довольно-таки компактный и быстро устанавливающий. Изготовил я его из двух магнитов от домофона. Установил шарнир шаровый для параллельности плоскостей и обработок. Также использовал воздушную подушку для центровки соосности направляющей и клапана и вентиля. Все довольно-таки быстро выставляется и режет легко. Сейчас будем обрабатывать седло выхлопного клапана головки ОМ 422. Использую я вот резец свой самодельный трехфасочный для обработки этого седла. Устанавливаем его. Вот это седло, которое требует обработки. Устанавливаем инструмент свой, примагничиваем, откручиваем блокировку воздушной подушки, центруем шпиндель относительно направляющий. Все фиксируем и можно резать. Процесс недолгий, конструкция жесткая получилась. Вот результат. После притирки выглядит так. Это всасывающий клапан. Вот, также выхлопной. Поясок четкий. Я доволен своим результатом. Вот головка MAN TGA. Для обработки этого седла использую заводской трехфасочный резец, так как рабочая фаска на нем уже, на моем резце около 3 мм. Выставляем диаметр клапана на резце. Затягиваем резец. Также устанавливаем инструмент свой и обрабатываем седло. Вот результат после обработки. Всасывающие седла, прифасочки явно видны, выхлопные. Привезли нам на ремонт головки со Scania 4 серии. Вот, углубили газовые стыгмы для последующей шлифовки головки. Вот, обработали также седла. Кто сталкивался с этими головками, знает, что на Scania 4 серии головках выхлопные седла очень твердые. Вот он результат. Машинка эта справляется довольно-таки легко.
с этими седлами. Сняли впаски на клапанах, двухходной клапан 45 градусов. Кто ремонтировал Scania, знает, что траверса клапанов, что нажимает клапана, не регулируется, и нужно как можно точно углубить клапана, чтобы они более-менее были на одном уровне углублены, чтобы траверса при нажатии клапана не имела излома, не изнашивалась и не ломалась. Вот, например, углубление выхлопного клапана у нас где-то примерно сейчас 1,2, 1,22 миллиметра. Вот другой клапан. 1,2 миллиметра. Также и всасывающие клапана. Проверяем углубление клапана, просадку клапана. 1,23 миллиметра, 23 миллиметра. Другой примерно такое же углубление имеет. То есть траверса будет работать правильно, без излома. Эта машинка позволяет достичь этого. Тут пример обработки седел клапанов, головки Volvo FH12. Все так же красивенько, все нормально. Меня полностью устраивает результат. Работаем уже 2 года этой машинкой. Никаких нареканий нет. Спасибо за внимание. До свидания всем.